Автор его говорит Есть самолеты, которые могут приземляться только на больших аэродромах И вы это знаете, да? Я отсюда, когда буду возвращаться, первый раз в жизни буду лететь на самолете, где около 800 пассажиров Представляете себе? Эти самолеты принимают еще не многие города на нашей земле Нужны большие-большие аэродромы Но, автор говорит есть совсем маленькие аэродромчики, куда большие самолеты сесть не могут. И там нужны маленькие самолетики, ну, типа кукурузники, да, знаете такого? Ан-2 Прошлый. Так вот, я хочу поблагодарить вас, братья и сестры, что вот нашему такому кукурузнику в Германии вы позволили вот на вашем аэродроме и порадоваться вместе с вами. Пусть Господь вас благословит вот в этом служении и в этом посвящении молитвенного дома.